Привет, друзья! Сегодня я хочу вам прочитать очень забавную басню, которая называется «Лягушка и вол». Жила-была хвастливая лягушка. Чего она только не делала, не придумывала, чтобы показать всем, какая она необыкновенная. Очень уж ей хотелось прослыть необыкновенной, ни на кого не похожей. Она старалась подпрыгнуть выше всех лягушек и нырнуть глубже, и, конечно, квакать так громко, чтобы и на пруду, и на берегу, и на лугу было слышно. И если ей это удавалось, она раздувалась от гордости. Однажды пришел на пруд вол. Все лягушки от страха попрятались, но вскоре поняли, что вол совсем не опасен. Повыскакивали из воды и из-за камышей и стали за ним наблюдать. «Какой он огромный!» – сказала одна лягушка. «Если соберутся в кучу все лягушки нашего пруда, все равно вол будет больше». «Разумеется, вол крупнее нас», – заметила хвастливая лягушка. «Но мне он совсем не кажется таким огромным. Стоит мне только захотеть, и я стану такой же, как вол». Лягушки весело заквакали. «Никогда маленькая лягушка не будет размером с вола». «Не может?» – возмутилась хвастливая лягушка. «Сейчас увидите!» И она, набрав побольше воздуха, стала надуваться. «Все равно ты маленькая!» – закричали лягушки-подружки. Лягушка набрала еще больше воздуха и еще больше надулась. «А теперь?» – спросила она у подружек. «Куда тебе до вола? Он все равно больше!» Лягушка втянула в себя как можно больше воздуха, стала надуваться, надуваться и лопнула. И зачем лягушке быть волом? Оставалась бы сама собой лягушкой. Вот такая, ребятки, история про лягушку. Не забывайте ставить лайк и подписываться на наш канал. А я с вами прощаюсь и говорю вам до новых встреч. Пока-пока!